К нашему эфиру присоединяется Валерий Рябых, директор по развитию информационно-консалтинговой компании Defense Express. Валерий, доброе утро. Здравствуйте. Доброе утро, студия. Приветствую нашу уважаемую аудиторию. Итак, начнем с событий на фронте. Интенсивность штурмовых действий российских войск начала постепенно спадать, хотя и остается на высоком уровне, так говорят аналитики. Военные говорят, что стало больше пеших штурмов, а на поле боя меньше российской тяжелой бронетехники. Вот давайте посмотрим на э, интенсивность боевых действий с этой точки зрения. Конечно же, здесь есть фактор наших операторов дронов, которые не дают российской технике спокойно передвигаться по линии соприкосновения. Здесь есть фактор все-таки горящих НПЗ и нефтебаз в тылу у российской армии. Но вот все-таки с точки зрения ресурса российской бронетехники, что вы можете сказать? Ну, тут обозреватели отмечают то, что, конечно же, максимальная интенсивность штурмов на поле боя отмечалась в декабре месяце. И тут в целом те же украинские аналитики отмечают, что по сравнению с ноябрем, когда было там 5,5 тысяч, штурмом отмечалось на линии фронта, то в декабре э, было отмечено 6 тысяч 250 почти что. И это было связано как раз с возможностью, видимо, продемонстрировать какой-то успех, в том числе и как раз на фоне смены Администрации в Соединенных Штатах Америки, и все это привело к тому, что январь ну, относительно просел и уже в полтора раза меньше штурмов отмечается со стороны российских оккупантов, и тут есть несколько причин, и, конечно же, в первую очередь это усиление возможностей вооруженных сил Украины, насыщение линии фронта современными средствами уничтожения противника, насыщение в первую очередь беспилотными системами разных типов для поражения как живой силы, так и бронетехники. Кроме того, вот то, что отмечаем по январю, то, конечно же, существенное влияние могло оказать и появление на поле боя современных систем минирования, которые были поставлены Соединенными Штатами в последних пакетах. Это система АДАМ дистанционного минирования при помощи 150 миллиметровых боеприпасов. И, естественно, в таких условиях штурмы российских оккупантов они заканчиваются практически не начавшись и в, скажем так, соединении возможностей ведения разведки на поле боя при своевременном обнаружении выдвигающихся, выдвигающегося противника применяется дистанционное минирование при помощи артиллерийских систем и, в принципе, этот штурм и заканчивается. Также, вот как отмечается, конечно же, что в этих условиях применение противником техники оно уменьшается, и тут тоже есть тому ряд факторов. Кстати, вот если сказать еще о почему уменьшается количество штурмов, потому что реально иссякает и тот же людской ресурс, и это можно проследить по динамике э, тех же потерь российских оккупантов, потому что тоже декабрь э, стал это пятым месяцем э, подряд, когда потери противника э, растут э, месяц от месяца. И уже вот в декабре, э, по данным Генштаба вооруженных сил Украины, было уничтожено 48 670 оккупантов уничтожено или приведено в небоевую готовность. В то время как в ноябре эта цифра была на уровне 45 680. Ну, тут неудивительно, что январь может побить этот рекорд и стать уже шестым месяцем подряд, когда растут потери оккупантов. И как раз вот те же упомянутые Адам, они могли внести свою лепту в эту печальную для оккупантов статистику. И тут вот относительно применения противникам бронетехники и другой техники также отмечается уменьшение возможностей и все чаще и чаще на поле боя появляются не специализированные транспортные средства, в том числе там, если ранее мы там видели те же атаки при помощи китайских гольфкаров, то вот, тут же последние месяцы показали, что ну, идет под вот, все, и российские штурмовики буквально применяют те же Жигули для того, чтобы быстро продвинуться по линии фронта или те же мотоциклы и любая техника, которая не обеспечивает защиту на поле боя, это может говорить, ну во-первых, опять же, о возрастающих возможностях Украины уничтожать тяжелую бронетехнику. И оккупанты рассчитывали, вот, благодаря быстрому маневру и применению какой-то скоростной техники не бронированной решить эту проблему, но в принципе, те имеющие средства, они позволяют уверенно уничтожать и вот эти вот, тем более не бронированные цели, что в целом приводит к уменьшению способности противника к ведению активных боевых действий. И сейчас это реально становится проблемой для россиян. Украинские военные говорят, что силы обороны получили детекторы, способные выявлять российские дроны на оптоволокне, которые вот выявлять обычные средства РЭП не могут. То есть не влияют на них обычные средства РЭП. Да, вот как работает такой детектор, есть ли уже детали их применения на фронте? Есть детали, и вот об этом в своих социальных сетях рассказал командир известной украинской бригады Тихомадиара это, кстати, подразделение, которое вот, сделало огромный прогресс от маленького подразделения практически создано волонтерских таких, волонтерской базе, которая превратилась в мощное соединение беспилотное, которое уже имеет очень серьезное влияние на фронте. И э, проблема ПВИ-дронов, она э, являлась существенной. И да, дело в том, что э, реально э, ПВИ-дроны на оптоволокне, они э, и имеют определенную защиту от воздействия средств радиоэлектронной борьбы, потому что для управления этими дронами применяется не радиоканал, на средства борьбы, а, оптоволокно. И это, кроме того, также вносит определенные трудности в детекцию этих беспилотников, потому что они не излучают сигналы. И вот по словам Роберта Броди под Мадьяр, Сейчас найдено такое средство, это радиолокационные станции вот по типу тех, которые применяются в противовоздушной обороне, только меньшего размера и на других диапазонах, которые позволяют выявлять в том числе и вот эти беспилотные системы на оптоволокне, которые других, другими средствами нельзя выявить. И вот по словам специалиста, нужно сейчас оперативно насытить эти, насытить боевое столкновение подобными радарными системами, а с плотностью там одна на каждые 2-4 километра. И кроме того, вот создать систему, когда своевременное выявление при помощи радаров будет подкреплено и активными действиями, так называемыми истребителей FPV истребителей Это специальное подразделение, которое использует FPV дронов и могут оперативно выдвинуться в район, где зафиксированы те же вот FPV дроны на оптоволокне и уже визуально выявить и уничтожить. Что и было продемонстрировано вот в ходе по результату вот этого успешного опыта бригады Химадьяра. В сети появились кадры, как по территории России идут эшелоны с северокорейскими сау «Коксан». Скажите, а может это быть частью российской информационной операции? Да. Тем более, что это видео датировано декабре 2024 год. И вот если реально оценить возможности ВПК КНДР в плане производства артиллерии, да, сколько может получить Россия? Uh... Тут есть несколько моментов, и уже есть официальные оценки со стороны украинской разведки о том, что действительно сейчас идет активное взаимодействие между северокорейским и российским режимами, и те же САО Коксан и другие средства поставляются россиянам северокорейским режимом. Более того, ранее проходила информация о том, что россияне, грубо говоря, инвестируют средства в развитие той же промышленности в Северной Корее, а там это можно, ну, можно быстро, скажем так, восстановить работу предприятий, нагрузить их, потому что там реальная военная экономика она никогда не заканчивалась. И есть свидетельства о том, что ну, вот, по информации того же издания издание Wall Street что россияне уже могли заплатить 5,5 миллиардов долларов за вот подобные средства, которые они ожидали получить от северокорейцев. И, кстати, вот по заявлениям руководителя украинской разведки, в 2024 году россияне могли получить уже наряду со 150 ракетами баллистическими ракетами тн 23 которыми, которые они активно используют для терроризирования украинского населения, а также и порядка вот 120 артиллерийских систем КАКСАН, которые мы сейчас можем видеть на экране, и кроме того порядка 120 240-миллиметровых реактивных систем залпового огня, также КАКСАН прошу прощения, М1991. И также в украинской разведке говорят, что ожидается, что вот подобное количество может быть поставлено и в следующем году. И естественно, что в условиях вот этого так называемого сотрудничества северокорейский режим также это делает не безвозмездно. И он не может поставлять там несметное количество подобной техники. И это также определяется потребностью самих северокорейцев в артиллерийской технике, в том числе и исходя из вот той их позиции, что они артиллерию используют вот подобную дальнобойную для нанесения упреждающего удара, разместив порядка 6 тысяч артиллерийских систем на линии разграничения, ну, буквально, которая находится там в десятках километров от столицы Республики Корея. И таким образом также угрожают. Поэтому, в принципе, я думаю, что вот подобная помощь она будет предоставляться северокорейским режимом не безвозмездно и далее северокорейский режим будет стараться обменивать вот эту помощь на какие-то вот как раз посылы от Российской Федерации, то ли вот в валюте, то ли в технологической помощи. Ну, тут нужно сказать еще отдельно о эффективности вот подобных систем. Если взять ту же Коксан, которая, в принципе, является достаточно грозным оружием, но имеет 170-й калибр, и нужно сказать, что этот калибр боеприпасов производится только в Северной Корее. И это говорит о том, что россияне сейчас становятся зависимыми от поставок не только этих систем, но и боеприпасов к ним непосредственно от Северной Кореи попадают в полную зависимость от того, что будет происходить там. Валерий, вот буквально у нас есть еще пару минут и успеваем еще один вопрос кратко обсудить. Итак, авиабаза воздушно-космических сил РФ Энгельс-2 в Саратовской области. Вот один из главных аэродромов стратегической авиации РФ. И вот в последнее время несколько раз он подвергался атакам. Можете оценить эффективность ударов, уровень повреждений, да, и сколько еще нужно таких атак, ну, чтобы свести к минимуму потенциал вот этой базы. База Энгельс является одной из ключевых в системе вот ядерной триады, потому что обеспечивает функциональность самолетов в дальней стратегической авиации. И то, что наносятся удары как по базе, так и по предприятию «Кристалл», это нефтесберегающие предприятия, на котором хранятся нефтепродукты, специально для вот этой базы, которая обеспечит топливом бомбардировщики стратегической дальней авиации россиян. Сейчас как раз уже подтверждены результативности ударов по базе «Кристалл», которые отмечались в январе минимум два раза. Это 8 января был нанесен такой удар. И тогда этот пожар длился 5 дней, после чего был нанесен еще один удар 14 января. И горение продолжилось. И по оценкам тем, которые сделали, в том числе вот британские Разведчики заявлено, что минимум 4 резервуара полностью уничтожены и минимум 10 были выведены из строя. Это существенный ущерб сейчас, потому что могли быть уничтожены запасы специфического топлива Т-8, который используется специально для бомбардировщиков Ту-160, которые являются основой именно авиационные компоненты ядерной триады Российской Федерации. Кроме того, также наносились удары непосредственно по базе. Энгельс. И это системная работа, которая определяет именно стратегическую выполнение стратегических задач силами обороны Украины, в то время как россияне сосредотачиваются на выполнении практических задач на линии фронта. Спасибо огромное. Спасибо за вашу экспертную оценку, за пояснение. Всегда рада видеть в наших эфирах. И зрителям я напомню, что Валерий Рябых, директор по развитию информационно-консалтинговой компании Defense Express, был в эфире Фридома. Благодарю.